Сегодня мы поговорим, не побоюсь этого слова, знаменитых печах-каминах Бранденбург, которые за все время своего существования стали по-настоящему народными. Конкретно сегодня на обзоре у нас будет представлен печь-камин Бранденбург с верхним дымоходом. Данная модель имеет мощность в 9 кВт и способна обогреть помещение до 90 квадратных метров. Внутри топки расположен шамотный кирпич, который легко заменить, а также он способен выровнять перепады температуры, что продлевает срок службы печи. Также внутри находится чугунный колосник. Также в печи используется система экономичного расхода топлива, а также система очистки стекла. Для уплотнения разъемных элементов используется термостойкий шнур. Благодаря всему этому печь может работать в экономичном режиме до 5 часов на одной закладке дров. На верхней и задней части используются конвекционные отверстия, что позволяет быстро прогреть помещение и увеличивает КПД печи.